Всем привет! Решил я снять видео, как я собираю трактор. Свободное от работы время. Так, выглядит он так. Трактор у нас получается примерно 1970 какого-то там года. Вот. Проблема была в том, что он полностью, так скажем, везде подтекал. Сальники были уже дубовые. Пришлось все заменить. Пока без кабины так выглядит. Так, это у нас получается гидрораспределитель. Там у нас коробка перевернута полностью. Так, начнем все с конечной передачи. Конечная передача тоже была в плохом состоянии. Все перебрано, сальники, подшипники. С этой стороны подтекало у нас конечная передача. Тут подшипничный щит был разбит полностью. Заменен в дальнейшем. Так, трактор выглядит сзади так. Трактор у нас получается самоход на шасси Т-16М. Так, что еще было сделано у этого трактора? Крылья были согнутые, то есть переварены заново, потому что со временем металл начал гнуться и провисли крылья. Все переварено. Сейчас крылья стоят перпендикулярно. Так. Двигатель у нас пока не перебран. В таком же состоянии. Глушитель переварил. Вместо глушителя была труба обычная. Так, прицепное устройство тоже сделал. Оно тоже было в плохом состоянии. Тут получается полностью у нас перебрана коробка. Все. Получается, там шестереночки, подшипники, сальники заменены. С этой стороны тоже все заменено. Здесь все подтекало когда-то. Ну, я фото покажу, как раньше трактор выглядел, в каком состоянии. И сейчас как он выглядит. Потихоньку своими силами собираю. Вот. Здесь у нас рама, она была когда-то треснутая, тоже переварил усиление. Но до меня варено было. Вот. Что еще? Пока трактор без кабины. Кабина стоит рядышком, пока ждет своего момента. Тоже в дальнейшем буду делать. И тоже борт надо сделать. Тележку. Спереди у него телега стоит. Переднюю часть еще не делал. Тоже надо заменить все подшипники, сальники. Колеса вроде нормальные. Работы еще полно. Так, заводил я трактор. Хорошо работает. Коробка пока притирается. Шестеренки друг к другу. Шум есть чуть-чуть. Вот.
он выглядит сзади. Вчера вот делал крышка она мятая-перемятая, выровнял ее. Тоже видео, фото покажу, как трактор выглядел до ремонта. И как сейчас он выглядит. Но без кабины. Кабина отсутствует. У нас насос. Так. Вал отбора мощности тут у нас. Он не работает, к сожалению. Вот как выглядит днище трактора. Все переварено. Генератор не родной. Генератор в дальнейшем будет заменен. Электрику будут делать полностью. Кабина. Вот она. Такой вот трактор. Штатс-М. Ну, в скором времени полностью соберем. Будет еще краситься трактор. Покрасим. И будет как новенький. Всем спасибо. Всем пока.